Покажу вдома, що купила. Потратила кучу грошей. Сьогодні зняла свої. там на рахунку були пару долярів, то я зняла. Вже знаєте, вже вітерця немає. Вітерець вже десь подівся. Десь подівся вітерець і вже жари, що... Він мені в спину, може тоді він мені був в обличчя, то було трохи якось прохолодніше, а зараз він мені прямо, прямо в спину. Зайшла в нас такий тут хороший магазин. Мені дуже подобається, переключу, щоб екскурсію зроблю. Мені дуже подобаються в Україні магазини. Ви знаєте, настільки асе... У мене дуже багато є е, продукції, продуктові магазини я маю, ну, промислові, само собою. Багато продукції з церква я вам вже показувала, ми тут ходимо часто. Багато продукції з Італії, багато продукції з Німеччини, е, море продукції з Польщі. Бачите, я вже казала, які люди розумні. Оце Червоне це для, для велосипедів. А це пішохідні і ніхто не йде по, цьому, по цій доріжці. Всі йдуть як положено. Дуже культурна нація європейська. Дивіться, які в Назарні тролейбуси. Ось. І ти заходиш і ти можеш вибрати пармічану, пармізан ти можеш вибрати за, я тільки що дивилася за 500 гривень, чи ти можеш вибрати за 200 гривень. Чи ти можеш вибрати італій з Італії, чи ти можеш вибрати за 100? От я купила недорогий, 142, а може не 142, чи як достану дома, подивлюся. Купила пармезан, купила, так як я не можу їсти в мене ці, я не знаю, чого ще можна мені їсти. Я хочу зварити якісь макарони, такі мілкі, і потім трошки додати масло і пармезан. Тому що в мене проблеми з шлунком, маю великі проблеми з жовчним. Я вже розказала, що був приступ, думала не в лералгія, але це все-таки жовчний. І шлунок треба йти до гастророга. Вже скільки я там не, не консультувалася, то потрібно лікувати шлунок і потрібно гастродієту, як мені написала одна пані, то я вже стараюся сьогодні, що я їла, розкажу. Сьогодні я їла вранці овсянку я встала, з'їла і попила чай, каву, каву не п'ю. Попила чай, потім я з'їла буряк, варилась, молодий вже буряк. Варила буряк. З України. Зварила буряк. З олійкою помастила трошки солі, це в обід і зварила собі стегно курячі, варене. А це я все, що з'їла сьогодні. Більше я нічого не їла, це я ще їла о 12-й годині. Вже дивіться, треба часто їсти потрошки, але щось в мене так не виходить. Я пішла, відвела онука, то я лягла, поспала десь з 2 до 4 трошки захотілося мені поспати. Я одразу встала і покормила онука, вже собі не було часу їсти, а це я пішла ще сюди в «Грош», мені подобається цей магазин, непоганий магазин. Пішла в «Грош», купила цукерки. Прийду додому, покажу, що Які гарні дівчата. Ось і купила. Що я ще купила? Цукерки, гроші, фанні. Творожок, пані творожок. Хочу перейти і не знаю, чи мені можна перейти. Можна я пройду, дякую. І слава Україні. Ну, коротше, покажу. Зараз одягну окуляри, бо не бачу, що ви пишете мені. В мене для дальності з темними лінзами. І я в них, і я в них. що терликаю цією камерою, так? Ось. То я туди хожу, в цей магазин і заодно з вами. Веду трансляцию. Так. Це як гарно, як зелена красота. Неймовірна краса. Україна це неймовірна краса. Відбій, відбій. Це не тривога, це відбій. Почему, как одно А как вы относитесь, что вы третий год стираете с лица земли украинские города и села? Как вы относитесь? Вы хотите нас уничтожать? Устроили нам геноцид, и чтобы мы на вас смотрели, украинская украинские ракеты не летели на Севастопольский пляж. Это такое криворукое российское ПВО, которое не умеет сбивать ракеты, и сбили его на пляж. А ваш президент этот бункерный? Почему он он знает, что э, территория, которая Оккупирована она, и может туда прилететь. Почему он дает, не, не запрещает, не закрывает? Куда ты едешь, блин? Не закрывает пляжи, разрешает людям там отдыхать. Украина тут ни при чем. Украинская ракета летела по назначению. Если сегодня украинская ракета полетела на Вороне, что она попала в цель и уничтожила там склад, склад боеприпасов. Люди там не пострадали, гражданские, которые загорали на пляже. Потому что они успели сбить. И сейчас там дезонируют все, везде взрывы. Поэтому зачем туда едут? Люди знают, что это оккупированная земля. Нечего туда ехать, нечего там отдыхать, нечего вам там делать на чужой территории. А что мы должны? Не жгли граждан стран НАТО. Что за вопросы дебильные? Такие необразованные, как капец. Ой. Привет, Мария Дурында, ты опять на связи, я вижу В Одессе жгли В Керемерово, округу а Сити Вы уже забыли, уже все? Уже всех похоронили и про всех забыли? Сколько там вы? Грохнули А про Керемерово 62 детей заживо сожженных Вы уже забыли все? Вам нужна Одесса. Вы видите Одессу? Если в Одессе там не сожгли, то там было бы то же самое разруха и нищета, как в Донецкой и Луганской области на оккупированных территориях. Такое же было. Я посмотрела на тот Крым, на тот Коктебель, я уже говорила, это капец. Там такой бардак, там такой, такое все запущенное. Они еще что-то нам рассказывают про нашу страну. Вам до нас, и к свинья, до не барачки. не трогайте меня. Все будете заблокированы. Я всех, вот эти все, кто в чате, всех я покопирую и отправлю в службу поддержки у Ютуба. Что вы пишете, что вы мне желаете, что вы, вы поддерживаете войну, почитайте правила Ютуба, кто поддерживает войну, что он за это имеет. И все. Я вас сюда не приглашал. Я никому не хамлю, никому не грублю. Я веду свой эфир. Вы начинаете меня провоцировать, вы начинаете разжигать здесь ненависть. Вот я на вас. Это все снимается для этих ботов. Я я веду э, канал для украинских. Я разумею российскую чтобы они разумели, чтобы они же не разумеют мовы. Ось. Тому. Героям слава вас. Так, тут один дуже умний, де він зараз його знайду. Його хтось спрашивает, это це как этот. Я ще раз попереджую українців. Я нікого не прошу розголошувати чи наголошувати, в якому місці я знаходжусь, по яких вулицях я ходжу, в якому районі і так далі. Заведіть свої канали, будь ласка, заведіть свої канали і розказуйте, де ви знаходитеся і що ви робите. А на моєму каналі, якщо я не хочу казати, де я знаходжуся. Це моє власне, я маю на це право, чи маю бажання, чи ще щось маю. Добре, якщо ви знаходитесь в Донецьку, то дуже добре. Скоро вас звільнять. Я пам'ятаю, як було Євро 2012, чемпіонат Європи з футболу. зірки приезжали, Донецкая арена, яка там красота, який там гарный был Мариуполь. Приехала жінка, в нас беженцев дуже багато с Мариуполя, с Донецка, с Луганска, с Херсона, с Харьковской области, с Херсонской области. И они рассказывают. Женщина с Мариуполя говорит: "Боже, что эти сделали с нашим Мариуполем?" Говорит. Какая у нас была красота, у вас красивый город. Но, говорит, ваш город по сравнению с нашим это ничто. Такие парки, такие парковые зоны, такие тротуары, такие дороги, такая была красота. И эти все уничтожили, все уничтожили, влезли на нашу землю. И они тут мне еще начинают писать. Ахаха. Тебе до того зелье, как свинье до неба. Зелью, он с голоду, ваши кумиры. Также и вас это ждет. И вас это ждет. Слава Украине. Слава Грузии. Машина приехала, это, это. Как они? ОБСЕ, наверное, обедают здесь, в этом грузинском ресторане. Да, вот они ОБСЕ, Тойота. Ох. Откуда я знаю про Крым? А вы знаете, я уже рассказывала в прошлом эфире. Здравствуйте, Василий. Вы знаете, мы же не живем в Советском Союзе. Хоть я уже пожилая женщина, мне 63 года, но я очень эрудирована в этих вопросах. И на просторах интернета все можно увидеть. Я в Твиттере увидела заметку одного мужчины, который... Ну, писал о Крыме. И он говорит, вот мой друг прислал мне видео. А это видео, оказывается, в Ютубе. В Ютубе за какой-то там, ну, допустим, 20 июня он показывает как показывает пляжи пустые, и показывает пирс, и показывает, что там на пляжах, какая там оборванная эти пирс такой за задрипанный, за грязный. Вот, вы видите, как у нас все чисто. Пирс задрипанный, потом а набережная такая вся, ну, все такое неухоженное, понимаете, не европейское, такое все тяп-ляп, тяп, -ляп, тяп -ляп, понимаете, тяп все. Поэтому я все это вижу, я зашла в Ютуб, а там оказывается море этого видео, там и как-то Бель, там и Семис, там и Ялта, и там ничего. Вот, конец рабочего дня. Сейчас 18-16. Видите, это больница. Вот мусорка. Вот как возле мусорки. Чтобы вы видели просто, кто смотрит из Германии, поэтому я говорю на русском языке, многие не понимают, потому что смотрят с других стран. Как у нас чисто. Как у нас чисто. И какая у нас красота. Бедненько, да, согласна, бедненько. Но чистенько. Я йду розмовляю на рускому мові. і ніхто мене не шарпає, ніхто мені не кричить то на русском?» Я спеціально на русском. Хоча я проти російського языка в Україні. В Україні є державна мова. Ми маємо розмовляти державною мовою. Всі маємо на своїй мові розмовляти. Ми ж українці, так? Поляки ж не розмовляють російською чи українською, не розмовляють польською. Німці також. В Німеччині скільки мільйонів російськомовних, скільки переселенців або Але вони розмовляють чомусь німецькою, а не російською. В, в, в побуті так, можете розмовляти, от і я розмовляю, тому що люди не розуміють. <кхи> О, яка краса посидіти трішки з вами поспілкуватися? Де вже йти додому, хочу борщик на ніч сварити. Не знаю. Вот сейчас пойду там у себя, как краса. Кто там рад, что не входят? Конечно, они рады. А что они вам скажут с Крыма, что они не рады? И чтобы их кинули там на эти? Забрала их. Бобик их забрал. Там все рады, конечно, вы там все рады. Вы там за, э, за плакат выйти на улицу, нет войны, вас сажают на 7 лет, а вы хотите, чтобы они вам сказали, что они не рады. Конечно, они вам там все прослушивается, все контролируется. Конечно, они рады. Под дулом пистолета сделали военную базу с Крыма. Конечно, они рады, а что же они не жады? А мне другие, у меня там тоже есть родственники в Крыму. А они не рады. Они выехали на территорию Украины на подконтрольную Украину. А там же не подконтрольная, там оккупированная территория. Поэтому они рады. При Украине, когда они жили не на оккупированной территории России, а в украинской территории, на своей территории они жили, в своей стране, то у них и люди были, и ракеты не летели на пляжи, понимаете? И люди не гибли, и был заработок у всех. А сейчас что там? Что там есть? Не рассказывайте. Ой, чуть посижу. Ножки устали. Еще идти надо. Путин Зеленского. Это Зеленский Путина закопал. Уже теперь ордер в Гаагу не только у Путина, уже теперь ордер в Гаагу у Шойгу еще какому-то там, забыла, еще кому там уже выписали. Вы еще за помощь США, эти Пупкин, рассчитываться и за помощь в США, и за то, что вы уничтожили, уничтожаете, и за, за погибших, и за всех. Все ваши еще праправнуки будут рассчитываться. Был там асфальт, все там было. То, что там такие были руководители, согласно. Был там асфальт. Я там была сколько раз. У вас там можно подумать, есть асфальт. Тут буряты вон поприезжали сюда, эти убийцы, и говорили, что тут у нас в селах асфальтная дорога, а у них там нету. Что вы мне рассказываете? Есть видео, как они разговаривают. Какие бордюры? Это лес. Какие бордюры тебе надо? Что, не видишь? Дорожки асфальтированы, если он тут пошел. Ахер ты мне нужен, чтобы я тебе, я тебе что-то должна? Поротая тетя, нормальная тетя. В здесь здесь ракеты. Ты видел? Российские ракеты летели в Донецк. Конечно, летели. Крым не решил, это Россия его заставила. Ничего, все будет хорошо. Дякую за лайк туристических баз не а что вы говорите какие вы все умные есть интернет он все помнит и все знает зайдите и напишите и посмотрите вы думаете что вы живете в советском союзе а кто сказал что у нас русский бензин Замечательно, ага. От, от слова, что мы все замечаем. Ну, ракеты падают, что ж там? Все, конечно, зашибись. В украинском Крыму ракеты не падали, а в российском там ракеты падают, дети гибнут. Эта девочка, ее смерть на, на, на совести вашего Путина и вашего России. А ты там был величайший? Ну, ваши же ракеты и там летят, и тут летят, везде летят, падают. Он Белгород падают, не долетают эти южнокорейские. Ну, вы же скакали. Кто не прыгает, тот хач. Видео есть в интернете. Посмотрите, вы же скакали еще до того, как мы скакали. Можете посмотреть. Я здесь. У тебя уже устало. Там стройка, там военная база. Нагнутым ты родился. Иди. Не было пенсии, не было. Можно подумать, что на России сейчас пенсия 100 евро. Нафиг мне нужно туда ехать. Я съезжу, когда будет перемога, и когда Крым будет украинским. Еще я не ездила в Касапский Крым, вонючий. От них завонянный Касапами. Нет, тут в двенадцатом году. С двенадцатого года уже прошло двенадцать лет. В двенадцатом году тебе было сколько? Сорок, а сейчас уже пятьдесят два или шестьдесят два. Двенадцатый год сравнила. Задала баба, я была. Какая там нищета? Тут красота. Ты думаешь, что мой муж немец такой дурак приехать из Германии в Украину, если здесь нищета? Каким э, правду в смысле? Да, конечно, воды не было. <с> Ой, я не могу. Может, и не было в 2012 году, я не знаю. Я в 2012 году здесь не жила. Загнется. Большая родина, да, уже скоро и капут будет твоей большой родины. Я вас не буду блокировать, я вас всех потом покопирую. Вот всем вот эти вот разжигатели. Уже вы не даете мне проводить эфир. Я на вас жалобу напишу на всех. Умных диктаторов не бывает, Олег. Ого, тут уже столько вы понаписывали. Донецк, Украина, какая там Россия. Вот эта слава России вся пойдет в это. Хотела сказать, но промолчу разжигатели тут выходите меня провоцируете я на вас напишу жалобу всех Я приколистка. Я еще не та приколистка. Вы еще не знаете, какая я приколистка. Ай. Да, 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 агрессоры, они только чатиться умеют. Они тут могут кричать слова России сами по, по, по уши в дерьме, но зато слова России. За Зигу э, тебе сейчас это заблокирует. Подскажусь на тебе. Так, это тут поскаржитесь. Ось поскаржитесь. Пропаганда терроризма. поскаржитесь. Вот так, дорогой, будет тебе Зига. Привет, Вильнюс. Германская шлендра, где мужики? Откуда германская шлендра? Я знаю, где мужики твои ты спишешь Санек германская шлендра, где мужики? Но если ты педрилка, я же не виновата, что ты ищешь мужиков. Что ты пи? Ты не на тот сайт попал, ты не сюда пришел. Не на сайт, а на стрим. Тебе надо другой стрим. У меня заканчивается зарядка. Одесса украинский город, как и Киев. Все, прощаюсь, потому что ноль зарядки. Давайте, молодцы. Очень все дружненько зашли. Я зайду еще вечером. Украина никогда не будет в составе России, потому что скоро России не будет, а Украина будет.